Украинские заключенные будут жить в европейских условиях. Страна взяла на себя обязательство перед Советом Европы реформировать тюремную систему. Арестанты должны жить в комнатах по 10-12 человек. Такое общежитие накануне создали в Темновской колонии под Харьковом. Это общежитие осужденные Темновской колонии строили своими руками. Сейчас оно отремонтировано. Несколько сотен узников работали здесь целый месяц. Сейчас мы переходим от казарменного содержания на блочное. То есть вы видели, вот, в том же общежитии казарма большая на, 70, там, 100 человек. А сейчас эти комнаты, блоки будут жить там по 10-12 человек. Блочные комнаты звели сами засуджені. Працювали, кажуть, месяц. Старались для себя, чтобы было красиво, чтобы было уютно, чтобы для остальных осужденных было удобство более-менее На свободу. Загалом в харківських колоніях працюють 42 подібних приміщення з блочними кімнатами для ув'язнених. У цьому місяці таку ж кімнату відкриють у Поривомайській колонії. Також у ній до кінця цього року повинні розпочати будівництво очисних споруд. Гідні умови утримання та й про медицину не треба забувати, розповіли у колонії. На її території оновили рентгенівський та стоматологічний кабінети. Сама установка, по-перше, там і турба. Машина, вона більш оснащена, там І воздух, і подача, і менше, опять же, оборудование, все это насадки, все качества, ніж старе. За словами віце-губернатора Василя Хоми, подібні заходи це крок до поліпшення умов життя та роботи. Він переконаний, людина повинна завжди залишатись людиною, навіть якщо вона тимчасово позбавлена волі. для тих ліц, які знаходяться. здесь, в местах лишения свободы отбывают. Конечно, они совершили преступление, и кара, которую они несут, она не должна быть суровой, они должны выйти отсюда не искалеченными лицами, а полноценными гражданами. Начинается реконструкция опорной части коллектора. И уже есть график, определен подрядчик, и будет после 12 числа подписан договор и к концу ноября мы заканчиваем напорную часть коллектора и вся система канализационная будет работать в штатном режиме так как она работала до того времени, когда ее раскопали. Но еще важно, чтобы создавались условия и для сотрудников, которые работают в непростых условиях. Вот поэтому, вот создавая условия, конечно, это и есть один из таких элементов мотивации для этих людей работать здесь. І теж чувствовать себе людьми, полноценными людьми. І важно, щоб этот відпечаток в учреждении приносився на сім'ю. І також, щоб ці люди жили і працювали в нормальних условиях. Цього ж дня, після проведення капітального ремонту, на території Тимнійської управної колонії було відкрито їдальню для персоналу установи. Спасибо, Господи, люди твои. Нет, не. нет. Ну, как бы, во возьми, районная администрация очень давно работает с этой колонией. Доволен и уровнем профессионализма сотрудников, которых к нам направляют, я имею в виду подопечные, и скоростью исполнения заказов. То есть все то, что я увидел, для меня не новое, а продукция востребована, Цена образования для бюджетной сферы очень приемлемая, поэтому мы продолжаем сотрудничать. И те отношения, которые выработались уже с руководителем этой службы, позволяют нам дружить не только в рабочей обстановке, но и помогать сотрудникам и детям.